Діма, доброго ранку. Сьогодні я з вами знову поговоримо про здоровий спосіб життя. Приємно. Так. Скажіть, ну достатньо тільки говорити про здоровий спосіб життя, як все-таки весною почати втілювати його в реальність? Ну я думаю, що в процесі воплення в реальність здорового способу, способу життя, найсвітіше, це, мабуть, прийняти рішення і почати його реалізовувати. Поскольку говорить можно много, я это часто вижу, на самом деле, задавая вопросы, как люди относятся к своему здоровью. Люди зачастую говорят о том, что они точно знают, что им нужно делать, но при этом забывают это делать регулярно. Вот уж, пропустимо, еще все мы уже обрали для себя это Обрали здоровий спосіб життя, як його втілювати, спробуємо з вами з'ясувати і поговоримо про те, чого робити не варто. Зокрема, про міфи здорового харчування. Всі нібито знаємо, які потрібно продукти і як споживати, але дуже часто вся ця система руйнується, тому що насправді достатніх знань не маємо. І ось є така дуже поширена думка про те, що якщо мій організм вимагає солоденького, вимагає борошняного, вимагає вуглеводів, то значить він це відчуває і він знає насправді. сам, що йому потрібно. Чи варто аж настолько прислухатись до себе? Ну, действительно, с одной стороны, нам очень важно прислушиваться к своему организму. Почему? Потому что он гораздо разумнее, чем те привычки, которые мы формируем в процессе жизни. Однако есть другой момент. Наш организм, его можно воспринимать как ребенка, которого мы своего рода можем воспитывать, или мы его можем, скажем так, создавать ему среду и где-то баловать, чересчур баловать. И в результате он расслабляется и перестает нам отвечать взаимностью, да, то есть слушать э, те задачи, которые мы к нему ставим. И в отношении углеводов действительно есть такой момент, что э, когда у человека есть появляется такая углеводная зависимость, так называемая, или тяга повышенная тяга к углеводам, то это действительно следствие того, что организму может не хватать энергии, либо есть еще здесь несколько психологических аспектов. Но я хочу вам сказать, что на самом деле от этой углеводной зависимости, от тяги к сладкому можно уходить при принятии решения это первое о чем мы проговорили и правильном понимании какими этапами это нужно делать то есть любые изменения они в любом случае происходят поэтапно поэтому я всегда акцентирую людей на то что если они допустим жить не могут без какой-то там конфетки или печеньки то, но при этом приняли решение что нужно что-то с этим менять то нужно постепенно скажем так уменьшать как минимум количество съедаемого вот а потом уже перестраивать остальные параметры Діма, скажіть, от існує така думка про те, що не все, чого нам хочеться, насправді нам потрібно. То як навчитись розрізняти, чи це просто примха нічим абсолютно не підґрунтована і не підкріплена, чи це дійсно потреба організму? Як зрозуміти, чи, чи це дійсно ну, ті продукти, які нам хочеться, чи варто їх споживати, не нашкодивши собі? Ну да, вопрос очень хороший и правильный. Я в первую очередь хотел бы вам, возможно, для кого-то сделать открытие. Возможно, кто-то об этом уже слышал и знает, что на самом деле нашими пищевыми привычками управляют. То есть не, не мы управляем этими пищевыми привычками, да, и тому, что нашему телу нужно. На самом деле наше тело управляет нашими пищевыми привычками, и что реально ему хочется. И это происходит за счет бактерий, которые живут в нашем кишечнике, а, и которые со временем могут перестраиваться под ту пищу, которую мы начинаем давать. То есть грубо говоря, мы там периодически позволяя себе какие-то там чипсы, может быть, сухарики или какие-то другие. Вкусные э, вредности, да, будем так их называть э, позитивно, то бактерии перестраиваются, и они начинают посылать сигнал в какой-то момент, что именно этого им и не хватает. И когда я слышу от людей, что я на самом деле, до, то есть я чувствую, что мне не хватает как раз каких-то таких полез, э, вкусных вредностей, потому что моему организму что-то именно в них нужно, то меня это всегда улыбает. Потому что в принципе сегодня различного рода усилителей вкуса каких-то там добавок различных в плане там красителей ароматизаторов и прочего как раз таки создают этот прецедент чтобы наш организм он привыкал например чтобы он начинал любить больше колбасу чем например натуральное мясо чтобы он начинал любить скажем какие-то вот другие продукты да совсем не полезные чем то что действительно организм может быть может доставлять и пользу и удовольствие Діма, ось до речі, питання таке: чи можна привчити і перелаштувати власний організм не бути примхливим і не вимагати того, чого йому насправді не хочеться, можна. Процес этот е однозначно не найлгійший. Да, я не скажу, що важкий, але він не оскільки у своєму роду це як виховання дітей. То есть э, здесь нужно четко определять определенные ключевые точки и э, понимать, какими этапами я буду двигаться. Конечно, в рамках этой одной программы мы не сможем выявить все эти ключевые точки и этапы, но самое главное, чтобы я, на что бы я хотел ваше акцентировать внимание, что э, беря вот под контроль, э, понимая, что происходит в моем организме, то есть, грубо говоря, понимая в какой момент, почему мне не хватает энергии, например, почему я засыпать начинаю или почему, скажем, появилась головная боль, со временем появляются механизмы понимания, чего я не должен допускать, и именно вот связанное с углеводами, поскольку с этого мы начали диалог, да, о том, что люди часто там э, переедают именно углеводные пищи разнообразно. Здесь может быть даже не. На Найти как это называется, власно, <связь> ну. <смех> ну <смех> і частіше <це, смех> ну, люди переїдають вуглеводну Роблево... їжі, як зробити так, аби не переїдати, не переїдати. і при тому як зробити е... так, щоб не переїдати, і не відчувати. Такого дискомфорту явного як плавно це зробити тому що а, люди часом намагаються себе в таку стресову ситуацію. От з'явилася якась така мотивація, побачив себе в зеркалі з якогось такого а, кута, що тобі стало неприємне своє відображення, і після того хочеш відразу щось змінити. Ну і відразу ж люди там кидають, перестають їсти все, а починають а, їсти не знаю, тільки салат один і тому подібне. Після того від салату починає аж вже.